Самый лучший в мире шаурмешечка. Жаришь куриный филешечка. Не забудь посолить. В это время готовим соус. Мазик выдавил, кефир-мефир долил. Чесночила накрошил и положил в соус. Хорошенечко размешал все. Чуть-чуть посолил. Режем огурчик на кубики. Сочный мощный помидорка тоже режем на кубики. Куришка наша приготовился. Режем его тоже вот так вот. Лавашик открыл. Куришка закинул. За ним пошел помидорка. Кидаешь великолепный огурчик. Самый лучший соус льешь. Хорошенечко. Закутываешь лавашик. На сковородке с двух сторон без масла обжариваешь. Сочный, мощный, великолепный шаурмешечка получаешь.